Добрый день, дорогие друзья! Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в студии генеральный директор компании «Глювекс» Дмитрий Залесских. Также у нас в студии ведущий обозреватель газеты «Фармацевтический вестник» Оксана Баранова. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день, Дмитрий. Ну, я бы хотел начать с вопроса немножко нетрадиционного для нашей передачи. Просто потому, что и вы представляете компанию, которая не совсем традиционна для нашей передачи, а именно дистрибьютор лабораторного технологического оборудования, которое используется и в производстве субстанций, и в контроле качества, и на многих технологических звеньях производства, в том числе лекарственных средств и готовых лекарственных средств из субстанций. Сама по себе компания Глювекс, она же молодая. И как и многие компании в таком периоде, в такой стадии своего развития, она, с одной стороны, формирует рынок, с другой стороны, как бы в него входит, с ним знакомится. Вот каковы ваши ощущения, может быть, поделитесь для наших зрителей, на этом рынке, на котором вы действуете и сейчас сосредоточены? Какова обстановка? Он растет, сжимается, конкуренция насколько активная там? Что происходит? Знаете, рынок очень интересный и нестандартный. Почему? Потому что это, с одной стороны, оборудование, а с другой стороны, это внедрение новых технологий в фармацевтическую практику. Если говорить о конкурентах, то, несомненно, рынок лабораторного оборудования и технологического, он был образован не вчера. Некоторые компании давно присутствуют на рынке, но при всем этом задача моя при организации компании была такая, чтобы действительно рынок поменять и уйти от тех традиций, которые присутствуют, которые были, и привнести что-то новое, привнести новый опыт, привнести европейский опыт. То есть прямо поменять рынок. А как ваше желание встретили ваши конкуренты или ваши коллеги, назовем их так? Я думаю, коллеги пристально следят, так же, как и мы, за их успехами. Компания действительно молодая, но за несколько лет с момента основания нам удалось собрать очень хороший портфель компаний-производителей. На сегодняшний момент это более 100 компаний. Головной офис компании расположен в Москве, есть представительство в Швейцарии, контрактное производство, контрактная площадка в Китае, на которой мы производим расходные материалы для аналитического оборудования. Это фильтры, колонки, виалы, то, что нужно в повседневной работе лаборатории. Вот вы можете даже видеть, что они достаточно таких ярких цветов. Это не просто так. Каждый цвет показывает свой тип фильтра, для того, чтобы можно было удобно выбрать, не вчитываясь в мелкий шрифт, просто вот по цвету. Да, по цвету визуально не запутаться. Ну, то есть это тоже не для красоты, а, в общем-то, признак технологичности. Это функционально. Функциональности. Угу. Придя на этот рынок, как вы оцениваете уровень оснащенности российских фармпредприятий? Мы говорим сейчас о фарме. Я бы сказал, что уровень оснащенности фармпредприятий достаточно высок. И тому есть несколько причин и объяснений. Отчасти этому помогла локализация производств, трансфер технологий и, соответственно, трансфер оборудования. Второй причиной можно назвать требования GMP, которые внедряются в России. И на отчетных совещаниях Минпромторга, инспектората основные нарушения и замечания, которые выявляются, они, на удивление, связаны именно с инспекциями западных компаний, а не российских. Интересно. Ну, то есть общий уровень требований к оборудованию растет, с одной стороны, международными стандартами, которые привносят западные компании, приходя и локализуясь здесь, а с другой стороны, действительно развивающимися требованиями со стороны наших министерств и ведомств, в том числе GMP, сертификация всех производств, и поэтому спрос вы видите, что растет. Да, так оно и есть. Отрасль развивается, и спрос, в том числе на оборудование, он растет.
А вот если брать не производство готовых лекарственных средств и не производство субстанций, а производство самого оборудования для производства и контроля качества этих продуктов, оно, в отличие от производства лекарственных средств и субстанций, и даже изделий медицинского назначения, которые здесь, в России, уже локализуются и развиваются, вот производство оборудования, насколько я понимаю, пока на территории России не очень развито. Вот с чем вы это связываете? Почему нету российских производителей оборудования технологического, которым вот вы занимаетесь? Вы знаете, во-первых, причиной тому является та самая локализация производств в рамках прямого трансфера технологий и оборудования. Это просто не было спроса, это никому не было нужно. Я иногда провожу аналогии с автомобильной отраслью. Исторически у нас есть производство оборудования, у нас есть производство оборудования для химического синтеза, у нас есть производство оборудования для готовых лекарственных форм, и у нас есть производство, в том числе, аналитического оборудования. И на каждый из этих сегментов есть свой покупатель. Но немаловажно отметить, что у нашего потребителя ведь какое понимание, что если оборудование российское, значит оно должно быть дешевое. А это не так. Вы знаете, практика показывает, что оно, да, дешевле, но оно дешевле не в разы, как ждет наш клиент, а на 20-30%. Приведу пример. В Санкт-Петербурге есть производитель лабораторной мебели, компания Metal Design, с которой мы работаем. Так вот, она является одной из самых, ну, скажем так, дорогостоящих компаний среди российских производителей мебели, но при этом ее продукция при сопоставимом качестве как раз на 30% дешевле, чем продукция, ну, скажем, немецких компаний. А тренд здесь какой-то вы видите? Будет ли больше производителей российского высокотехнологичного оборудования в ближайшие годы? Или все-таки пока вы видите, что в основном это будет импортно-экспортная операция по привозу, растамаживанию, установке, наладке оборудования расходных частей? Я бы сказал, что относительно оборудования именно аналитического, тренд в области импортного оборудования, он сохранится. Можно это связывать с тем, что пользователи уже привыкли работать с наработанными методиками. А вот что касается оборудования именно производственного, скажем, реакторов или емкостного оборудования, то здесь я вижу большие перспективы. Ну, я вот тоже бы хотела здесь заметить, что на самом деле у нас сейчас очень активно работают меры поддержки как производителей готовых лекарственных форм, так и медизделий. И я думаю, не исключен вариант, когда будут разработаны меры по поддержке производителей оборудования для фармы. А что касается вашей компании, вы поддержите этот вектор развития в том плане, готовы ли будете вы здесь открыть свое производство? Мы этого очень ждем. Я думаю, мы будем первые заявкой на подобное производство. Конечно, это очень интересно, и очень хотелось бы изменить тот тренд, когда сырье, я имею в виду сырье для изготовления тех же реакторов, сталь или другие сплавы, экспортируется из России в, скажем, Индию или Китай, и готовое оборудование ввозится уже в Россию, но из российского сырья. Этот тренд очень хочется поменять. А какие меры поддержки вам нужны? Налоговые, больше финансовые, больше административного характера? Я бы сказал, что комплекс мер. То есть это и льготное финансирование подобных проектов, если это возможно. Это и административный ресурс, который определенно может сыграть свою роль. То есть вы готовы развиваться здесь, на территории России? Вы знаете, мы развиваемся, и у нас есть уже ряд наработок, которые в ближайшем будущем мы планируем к внедрению и к дальнейшему развитию и внедрению. Угу. А вот интересно, Дмитрий, сейчас мы говорили о мерах стимулирования, поддержки, ну, условно говоря, государством
развития, в том числе применительно к производству на территории Российской Федерации оборудования. И здесь недавний пример приходит на ум, что последние пару лет очень сильно Минпромторг, в частности, занимался помощью, стимулированием развития производства лекарственных средств, а потом и субстанций, чтобы лекарственное средство было произведено на территории Российской Федерации или ЕАЭС по полному циклу. И, собственно говоря, сейчас есть некое такое развитие среди российских производителей субстанций. Да, потому что у них есть определенная поддержка. И вот в этом году мы ожидаем, что будет подписано один из документов, который дает дополнительные преимущества тем, кто производит лекарства из российской субстанции. Все это движет рынок к увеличению числа и объемов компаний и производственных линий, которые занимаются химическим синтезом субстанций. Но при этом опыта в подборе оборудования, в его наладке, в его запуске, тестировании, его не так много, просто потому что мы немножко подрастеряли, надо заметить. Хотя можно сказать даже, что никогда особо и не имели такого большого количества производителей современных новых субстанций. Вот вы как оцениваете перспективы этого рынка и ваши перспективы с точки зрения поставки оборудования для производства субстанций? Знаете, Герман, я бы эту проблему рассмотрел несколько шире. Речь нужно вести не только об оборудовании как железе, но и о кадрах, о тех людях, которые на этом оборудовании будут работать. Какой тренд мы наблюдаем сейчас? С развитием производства полного цикла в фармацевтическую сферу приходят люди, имеющие опыт работы на химических предприятиях, где подобный опыт, он, к счастью, не растерян. Но это люди без опыта работы в условиях жестко регулируемого рынка. Во-вторых, мы готовы помочь нашим клиентам в обучении подобных кадров. Так, нами были разработаны ряд технологий, которые являются действительно нашим ноу-хау. Они разработаны, да, на импортных комплектующих, но здесь, в России, силами наших российских граждан. И так получилось, что это сотрудники компании Gluvex. При всем при этом проблемы, которые стоят перед нашими заказчиками, они для нас достаточно стандартны. Они в новинку для тех, кто это никогда не делал, но у нас уже есть готовые технологические и инжиниринговые решения, которые позволяют максимально сократить тот этап перед согласованием контракта, перед согласованием проекта на этапе бизнес-плана. Дмитрий, ваша компания делает акцент на том, что занимается поставками прежде всего европейского оборудования. С чем это связано? И второй вопрос, всем ли компаниям, которые расположены в России, по карману такое оборудование? Важен баланс. Я бы сказал так, что мы не настолько богаты, чтобы покупать дешевые вещи. Мы работаем как с европейскими поставщиками, так и с производителями оборудования из Азии, для того, чтобы создать и предложить нашим клиентам максимально устраивающие их как технически, так и экономически варианты. То есть есть несколько вариантов. Да, совершенно верно. Мы понимаем и в своей работе руководствуемся тем, что для наших заказчиков приобретение оборудования – это инвестиция, которая должна работать на них, из которой компании должны получать прибыль, должны получать выгоду. И поэтому, я бы сказал, не всегда нужно экономить и покупать дешевое оборудование, менее качественное, на этапе выбора. Это может сильно повлиять в ходе его последующей эксплуатации в плане обслуживания. Есть примеры, когда более дешевое на этапе заказа оборудования в ходе десятилетней эксплуатации, например, оказывается дороже. Да, приходится платить дважды.
как говорится. Но при этом вы занимаетесь поставками только нового оборудования или есть варианты? У нас есть линейка восстановленного аналитического оборудования. Это также импортное, не российское. В основном это европейские компании. Мы провели достаточно большое годовое изучение рынка, нашли поставщиков, которые в Европе восстанавливают оборудование, меняют все необходимые части, подверженные износу, и с учетом гарантии годовой мы его поставляем нашим пользователям по состоянию нового. Но по цене, естественно, это достаточно выгодно, да. Вот интересно, действительно, такая получается позитивная ситуация для вас. Стандарты растут, под это требуется оборудование, вы знаете, где это оборудование привозить, какое оно, есть готовые ответы на многие вопросы, которые возникают впервые у разных производителей, у тех или иных. Государство способствует развитию новых сегментов рынка, например, как вы упомянули, производители субстанций. Российские компании развиваются, и многие ставят себе все новое и новое оборудование. И тут вы, соответственно, можете это оборудование поставить как с запада, так и с востока, как новое, так и refurbished, то есть восстановленное, там, улучшенное, обновленное. Но это мне все очень напоминает такую картинку примерно 2011 года, когда была в российском здравоохранении принята программа модернизации, и тогда многие лечебные учреждения, получив определенные бюджеты, с радостью, увидев так сказать, новые возможности, закупили огромное количество нового медицинского оборудования. Да, это не производственное, это медицинское оборудование, но это оборудование. И многие налетели вот на ту проблему, что закупив это оборудование, установив его и запустив его, и найдя или обучив кадры, которые могли бы на нем работать, они на следующий год столкнулись с большой проблемой. По некоторым показателям, до 30% от стоимости оборудования надо было бы запланировать на сервисное обслуживание этого оборудования, чтобы оно могло десятилетиями работать. Расходные материалы и сервисное обслуживание. И когда на следующий год там, или через год-два после закупки оборудования все это осознали, пришли, так сказать, на рынок к компаниям, которые бы могли участвовать в тендерах, и спросили, а можете ли вы нам обеспечить сервисное обслуживание в Хабаровске, во Владивостоке, в Омске, в Красноярске, где угодно. И оказалось, что не так много компаний, которые могут это сделать, потому что там, конечно, пришлось срочно придумывать бригады, которые бы летали, но из Хабаровска тоже на Сахалин тоже не очень близкие, как нам отсюда кажется, это близко, но там это уже не так близко, и это приводило к тому, что оборудование начинало простаивать. Исчислялось там днями, потом неделями, ну, до месяцев не доходило, но оборудование простаивало, а это, собственно говоря, потери. Хотя это государственные, конечно, в основном клиники, но это потери на этом оборудовании, того, что на нем можно было бы сделать. Вот вы насколько готовы к тому, чтобы после того, как вы поставите это оборудование, чтобы вы могли его для тех клиентов и заказчиков, которые у вас его купили, вы бы его, собственно говоря, поддерживали из года в год, и чтобы мы могли говорить о том, что действительно качественное или восстановленное, но качественно восстановленное оборудование, оно может работать 10-20, ну, с каким-то там модернизацией и более лет. Насколько вы готовы к этому? Ну, если мы сформируем бригады, которые готовы в течение суток из Москвы путешествовать в Хабаровск, а потом этой же ночью лететь на Сахалин, то, я боюсь, заложенные затраты в стоимость оборудования
приведут к крайней неконкурентной цене. Наилучшим, с моей точки зрения, вариантом является, когда на предприятиях функционирует собственная служба, пусть это инженеры, которые могут делать простые операции, такие как очистка, простая разборка, не влезая в электронику. Но, как показывает опыт и практика, 90% проблем, они как раз и вопросов, они связаны как раз вот с такими простыми вещами. Очень редко, когда выходят из строя сложные электронные части, в основном проблема лежит на поверхности, и мы в режиме телефонного консультирования решаем 90% проблем. Разумеется, когда речь идет про метрологическое обслуживание, первичную IQ-OQ квалификацию или повторную реквалификацию, то приезжают наши инженеры с опытом, с сертификатами фирм-производителей. Сервисная служба, которая функционирует, она расположена в Москве, но при этом Москва, как центр нашей Родины, имеет наилучшую логистику со всеми отдаленными городами. Порой добраться из Екатеринбурга в Новосибирск значительно проще через Москву на самолете, нежели на перекладных напрямую или выискивая, выжидая единый рейс. Ну вот мне кажется, что очень радостно видеть, что под возникающий и развивающийся сегмент рынка есть молодые амбициозные компании, которые понимают, какие тонкости в вопросах есть. Видимо, вашей команды предыдущий опыт дает вот эту более полную картинку. И вряд ли, я думаю, что в случае партнерства с вашей компанией кто-то будет наступать на те же грабли. А мы бы хотели, наверное, пожелать вам успехов в этом отношении, потому что, как мне кажется, без хорошего, качественного оборудования, его обслуживания, его установки и наладки не получится у нас сделать собственное фармпроизводство полного цикла, в том числе синтез субстанций, и, кто знает, замахнуться на экспорт той или иной продукции из стран ЕАЭС во внешний мир. Я бы хотел вам пожелать успехов на этом поприще и напомнить, что у нас в гостях был генеральный директор компании Gluvex. Это компания, которая является дистрибьютором лабораторного и технологического оборудования. Дмитрий Залесских. Спасибо большое, что пришли. А мы увидимся с вами в следующий раз. Всего хорошего, успехов!